вопрос переделывает многофункциональную гостиную для семьи из 4 человек. При помощи саморезов закрепляем деревянный каркас. К нему степлером пристреливаем синтепон и английскую ткань. Эта коллекция называется тамика. Теперь стены оформлены, они обтянуты тканью. Вы видели, что для того, чтобы обтянуть их тканью, использовались деревянные направляющие, синтепон и вот такой стопроцентный полиэстер, сделанный на английской фабрике, очень сильно по текстуре, на ощупь напоминает натуральный шелк. Ну и вы видите такой нежно-бирюзовый цвет, золотисто-белый рисунок. Все стыки ткани с другими поверхностями, в частности с зеркалом, оформлены вот таким белым витым шнуром. Зеркала у нас использованы в 2 местах, в 2 углах, ну, для того, чтобы как-то изменить, немножко сломать такое вот однозначное пространство этой комнаты. Для штор мы будем использовать ту же самую ткань, что и для стен. Когда они появятся, пространство станет очень камерным, закрытым, похожим на дорогую шкатулку.